Халю, Алла Саммон. Сегодня расскажу вам интересные новости за прошедшую неделю в Норвегии. А перед тем, как продолжить, пожалуйста, посмотрите мои прошлые видео, подпишитесь на канал и ставьте лайки. Всем спасибо и погнали! На этой неделе в городе Харстад на севере Норвегии правительство объявило о своих планах открыть доступ к горнодобывающим операциям на морском дне. Это вызвало оживленное обсуждение и разногласия. Мэр Харстада Кари Анне Апсал утверждает, что ее город может сыграть важную роль в этом проекте. Кари Анне Апсал утверждает, что Северная Норвегия должна получить свою долю от преимущества. У нас уже есть опыт в области нефтегазовой отрасли, поэтому Харстад может активно участвовать в этом проекте, утверждает мэр. Однако не все одобряют идею горнодобывающей промышленности в море. Представитель Фискибот утверждает, на данный момент мы имеем очень мало знаний о том, как горнодобывающая деятельность может повлиять на экосистемы моря. Многие ученые и специалисты предупреждают об этом. Мы удивлены, что правительство открывает доступ к такой деятельности без должного изучения последствий. Крупное изъятие кокаина в Осло. В этом году в Норвегии уже было изъято почти 2 тонны кокаина, а недавно на борту очередного сухогруза в контейнере было обнаружено 50 килограммов наркотиков. Это произошло во время таможенного контроля. Обычно на паром прибывает от 10 до 30 грузовиков. Из прибывших выбирают от 3 до 5 из них для осмотра и контроля. Для обнаружения контрабанды таможенники используют рентгеновские лучи, сканируя грузовые отсеки. Таможенщики ищут наркотики и другие запрещенные предметы, возимые в страну. Ну, что тут сказать. Молодцы, конечно. Надеюсь, что теперь будут не выборочно, а более тщательно проводить осмотр после этой находки. Кто его знает, сколько еще возилось кокаина в страну до этого случая. В этом году на восточном побережье Норвегии начинаются летние работы на железной дороге, что означает закрытие некоторых участков и замену поездов автобусами. Одним из самых затронутых участков – это поездки в и из станции в Дромане. В субботу, 24 июня, начинается 6-недельный период работы по строительству новой двойной железнодорожной линии от Драмана до Кабервикдалена. В связи с этим на станции будет остановка в железнодорожном движении на протяжении 6 недель. Даже до начала работы движение на станции было ограничено из-за защиты от наводнений и строительства нового моста. Для более детальной информации о расписании поездов перед тем, как планировать свой маршрут, пожалуйста, сверьтесь с расписанием на сайте. В городе Алесу, Норвегии, происходило то, что хотелось бы увидеть своими глазами. Здесь каждый год молодежь собирается, чтобы построить гигантский костер, известный как Слинингсбоалет. Этот древний обычай привлекает внимание множества людей, и в этом году это стало по-настоящему спенненде. Строительство костра Слинингсбоалет всегда вызывает большой интерес, но в этот раз все вышло за рамки. Видео строительства костра стало вирусным. Каждый год местные жители начинают строительство костра 1 мая и с помощью пожертвованных палетов от местных предприятий создают грандиозную конструкцию. Строительство костра – это не только традиция, но и соревнование. За время строительства около 30 юношей и девушек принимают участие в этой добровольной работе. От самых молодых, всего 11 лет, до тех, кому только исполнилось 20. Как говорят сами участники строительства, целью нашей команды является установка нового рекорда высоты костра. В южной части Норвегии ожидается продолжение теплой и сухой погоды вплоть до конца июля. Антициклоны следуют один за другим, и температуры будут выше обычных значений на протяжении всего этого периода. Прогнозы от Европейского центра среднесрочных прогнозов погоды показывают, что большая часть континента ожидает более теплое лето, чем обычно. Особенно это заметно в южных частях Скандинавии и Великобритании, где температуры превысят средний показатель каждую неделю до конца июля. Из-за этого увеличивается опасность лесных пожаров. Климатологи предупреждают, что несмотря на некоторые осадки, которые выпадут в Южной Норвегии, в последние сутки скорость и интенсивность пожаров все еще остаются высокими. Территория Восточной Норвегии испытывает наибольшую сухость, и большие участки регионов отмечены на карте сильной засухи. Климатологи отмечают, что изменение климата приводит к более высоким температурам и повышает риск возникновения сухих периодов и засух. На этом все. Это был краткий экскурс новостей прошлой недели. Надеюсь, вам было интересно. Подписывайтесь, чтобы узнать больше. Висес!